В Верховной Раде продолжаются припирания, что приняли во вторник на выполнение Минских соглашений. Особый статус местного самоуправления на Донбассе, а с другой стороны и временно оккупированную территорию определили. Как это будет сочетаться? Только история рассудит, кто в этой ситуации был прав, а кто нет. Парламент четко, все визначился с этого вопроса, принимая постановку о признании отдельных районов Донецкой и Луганской области оккупированными территориями. Поэтому дискуссия на с этого привода закінчена. Но дискуссии только начинаются. Во-первых, возникает вопрос, кем оккупированная территория. В постановлении этого не определено. Во-вторых, парламент принял закон только формально, не видя реальности. Мова говорим о прозначенных территориях, на которых должны быть, до Конституции Украины, до законов Украины, признанные международным співтовариством проведенных местных выборов и реинтеграцию всей территории до нормального жития. И не треба подменивать поняття. понятие ⁇ порядок с особливым статусом ⁇ Каким образом можно провести выборы на оккупированной территории, чтобы она потом получила особый статус самоуправления? Логика отсутствует. Попытка удовлетворить всех привела к тому, что принят нерабочий закон, говорит политолог Алексей Якубин. Вот это противоречие, оно сознательно заложено. Сознательно заложено, чтобы в значительной мере не выполнять политическую часть Минских соглашений. Или же оттянуть ее реализацию значительно дальше по времени. И принятие в одном флаконе противоречащих вещей, в общем-то, приведет к тому, что реализация, получается, вот этой второй, фазы, политической фазы, она будет затянута. Сама эта ситуация, она будет просто заморожена на некоторое время. Вот и возникает вопрос, то есть, по моему мнению, в том случае жителям там нечего ожидать того, что вот они сейчас будут восстановлены пенсионное обеспечение, другие социальные выплаты. То есть жители должны готовиться к тому, что эта ситуация будет просто заморожена. То есть и как бы юридического ее решения в таком формате, который мы сейчас видим пока, не наблюдается. Более того, вчерашними действиями в парламенте Украина еще раз уменьшила и без того ничтожные шансы на реинтеграцию региона в состав страны. С одной стороны, принимаются акты, которые вроде, вроде бы как бы на исполнение Минского меморандума, с другой стороны, поставлены фактически вчера ультиматум для ДНР и ЛНР, который они не могут принять. И, соответственно, этот ультиматум он прерывает политический диалог, который должен был начаться между Украиной и этими представителями этих районов. То есть политического диалога не будет, реинтеграции региона на протяжении 2015 года, как установлено Минским меморандумом, в состав Украины не будет. Будет классическое Приднестровье, где не будет Виной всему попытка президента усидеть на двух стульях, создать видимость выполнения минских соглашений и внутреннюю партию войны удовлетворить. Признание неподконтрольной Украине территории Донецкой и Луганской областей оккупированной – это требование части фракции БПП, части Народного фронта самопомощи. В других фракциях минские соглашения вообще не считают документом и говорят о них слишком пренебрежительно. Минский договорняк. Це не акт. Хто його підписав? Ви підписи бачили на тому акції. Це присяд дурня, це непрофесійно, це неграмотно і воно ніколи не приведе, не могло приводити. І в майбутньому не буде приводити до нормальних наслідків. Но подобным депутатам необхідно напомнить, що таке мінське соглашения. Выполнение плана мирного минских соглашений, которые подписаны четырьмя президентами и президентами двух ключевых европейских стран это Франции и канцлером Германии и максимально постараться уходить от такой риторики и от любых политических действий, которые могут разрушить хрупкую надежду на мир. Минские соглашения утверждены Советом Безопасности ООН, и если их не выполнять, может последовать ответственность. Письмо Лаврова уже пошло министрам иностранных дел Франции и Польши. Я думаю, что следующим шагом может быть постановка вопроса на совбезе ООН и действительно возникновение необходимости проведения миротворческой миссии. То есть Россия будет постоянно педалировать вопрос о том, что относительно Украины пора применять санкции. Потому что она нарушает резолюцию СОБЕЗОН. Но тоже я, в то же время я уверен, что СОБЕЗОН такое решение не примет, и в России там не будет большинства. Если раньше было очевидно, что скорее всего больше нарушают противоположная сторона, то сейчас состоялась, состоялась ситуация, при которой позиция Украины выглядит более слабой относительно позиции ДНР-энергии и России. В компартии высказали тревогу о срыве выполнения минских соглашений, хоть президент и сказал, что другой альтернативы этому документу на сегодня нет, но он не выступает гарантом его выполнения. Если бы он хотел выступать гарантом выполнения Минских соглашений, то в первую очередь он был бы гарантом выполнения своих обязательств перед украинским народом во время выборной кампании. Он не выполнил своих обещаний, он никогда не будет работать по выполнению Минских соглашений. Договоренности, которые достигнуты были в Минске в этом году при участии ведущих европейских государств, они ведь практически, на мой взгляд, судя по тому, как развиваются события сегодня в парламенте, не имеют перспективы. Значит, вывод один. Украинский народ должен понять одну простую вещь. Война будет продолжаться и кровь будет длиться, пока эта команда политических мерзавцев будет находиться при власти. В медучреждениях Украины не хватает препаратов. Из-за действия постановления по декларированию цен на лекарства не поставлено 850 позиций медикаментов, а на рынке действуют лишь три фармкомпании. Специалисты говорят, ударили не по фарминдустрии, а по пациентам. Там думать нечего, там надо отменить эту дурную постанову, да и все. Ее надо было отменить еще в начале года. Это постанова ручное регулирование рынка, и всем этим продуктам, по сути, на самом деле, банально запретили продаваться в Украине. Если для человека какой-то медикамент, является частью системы его лечения, и его отсутствие говорит о том, что смысла в лечении нет никакого. Виходить, що з 1 Марта можуть проїзхати только те тендерні закупки, в яких ціни пройшли процедуру декларування і в обновльний госреестр. Процедура дуже тривала. Процедура, на жаль, дозволяє без достатніх, я як юрист, професійно можу стверджувати, без достатніх обґрунтованих зрозумілих підстав відмовляти в реєстрації в декларуванні цін, і це призводить до того, що коли компанія. Подає декларацію, де ціна розрахована значно нижче ніж від неї вимагає порядок. Вона все одно не декларується за якихось формальних причин. Ми не я навіть не готовий стверджувати, що це корупція. Я стверджую, що це абсурдна з цієї точки зору ситуація. Кабмин не торопится ничего менять, постановление еще не отменено, а Минздрав уже решил отойти от регулирования цен. Чиновники поясняют, из-за постоянно меняющегося курса гривны установить оптово-розничные цены на товар они не могут. Обещают внедрить новую систему, она будет гибкой и либеральной. Вы знаете, что я министерство, то есть я лично подписывал почти там раз-два дня роспись или перечень оптово-отпускных цен. Из-за того, что меняется курс гривны, эта процедура там шла почти каждый день уже никакого эффекта не давала мы это убираем и начинаем снова с нуля с новой системы которая будет намного гибкая намного либеральная и даст возможность больницам и всем учреждениям которые закупают лекарства по этим стандартам Минздраве уверяют, что не хотят регулировать цены вручную, так как это путь к черному рынку. Новый министр Александр Квиташвили предлагает запустить на рынок больше препаратов, а для этого сделать упрощенную систему регистрации. Обещать, что подделок не будет, а регулировать цены будут сами фармкомпании, так как лекарств будет много и они сами между собой будут конкурировать. Словом, снова звучит мантра, рынок разрулит все сам. Только вот доживут ли до этого пациенты, которым нужны лекарства сегодня и сейчас в министерстве не знают. Суд рассмотрит апелляционные жалобы по делу коммуниста Сергея Гордиенко. Одна от Генпрокуратуры. Обвинение требует прежнюю сумму залога в 5 миллионов гривен вместо той, что определил суд в 80 минимальных зарплат. Вот как обосновал прокурор непомерную сумму залога в Печерском районном суде неделю назад. Доследивши все обставины справы, уважаем, что данные суммы будет достаточно, чтобы особа не Намагалась переховуватися від слідства, не вчиняла інші перешкоди, що дана сума забезпечить все такие таки виконання покладених обов'язків. Как видим, прокурор не ссылается в этом обосновании на нормы закона и оперирует только предположениями следственных органов. Вот и адвокаты Сергея Гордиенко не нашли в Уголовно-процессуальном кодексе нормы, которая предполагает залог в 4105 минимальных зарплат. Такой цифры просто нет в законе. Эта сумма не может быть более 80 минимальных размеров заработной платы, что и было избрано правомерно судом первой инстанции. То есть сумма, заявленная изначально в ходатайстве следователя, она была непомерной, необоснованной, незаконной и не предусмотрена ни одним нормативным актом Украины. Защита подала свою апелляционную жалобу с требованием вообще отменить меру пресечения Сергею Гордиенко содержание под стражей с возможностью залога и закрыть дело, поскольку состава преступления нет. Однозначно, дело не имеет состава преступления, ввиду чего избрание меры пресечения точно так же является незаконным, тем более настолько тяжкой, как содержание под стражей. Сегодня Сергей Гордиенко на свободе, но из-за обвинения не может общаться с однопартийцами. Он не имеет права отлучаться без ведома следователя и прокурора за пределы места проживания и должен являться по каждому вызову органов досудебного расследования. Так ограничены права честного человека. Это действительно преданной партии и простым людям человек. И вот его попытались на его примере заткнуть рот не только ему, а заткнуть рот многим коммунистам, кто сегодня ведет вот эту тяжелейшую работу по разъяснению ситуации нашим гражданам. В Украине политический режим пытается создать систему тотального страха, чтобы подавить вообще волю к сопротивлению и к желанию бороться за себя. Почему эту тотальную систему? Потому что они уже понимают недалек тот час, когда они будут сами отвечать. И причем по самым строгим меркам перед народом Украины за совершенное преступление. Режим борется с инакомыслием как может. И он выбрал самый примитивный, самый приемлемый для него путь – это политические репрессии. И я вам скажу, репрессии не только политические. Коммунисты похищаются. Вы смотрите, что сейчас на Донбассе творится. Смотрите, что на Волыне творится. За последние только несколько дней похищены четыре коммуниста. Открываются каждый практический день на коммунистов криминальные дела. Надуманные, выдуманные. Напомним, Сергея Гордиенко обвиняют за то, что он был секретарем счетной комиссии при голосовании законов 16 января. Ему инкриминируют превышение полномочий. В мае прошлого года эта статья была декриминализирована. По ней не ведется уголовное преследование. Другая точка зрения у генпрокуратуры. Иск против коммуниста Гордиенко не приближает украинское общество к настоящей европейской демократии, говорит политолог Андрей Золотарев ни в одной цивилизованной стране, коль скоро вы стремитесь в Европу, депутатов, ну и в страшном сне невозможно представить, чтобы депутатов привлекали к ответственности за их политическую позицию. Обвинения по отношению Гордиенко, они несостоятельны по двум причинам. Потому что это политические обвинения, потому что не, собственно, сама статья, по которой его привлекают, она декриминализирована. И э, нигде заключение о том, что законы 16 января действительно были диктаторские. По мнению эксперта, открывая подобные политические дела, власть отвлекает внимание общества от своих грехов, которые как раз не являются условными.